Стосовно 24-го, ти говорила, що готується, можливо, якісь подарунки від нас, а чи готує провокації Росія? Очень, похоже, по картам на мас-масмасіроване обстріл, тому що по всій території України. Мета це якась співпраця, посилення співпраці або, можливо, якісь глибші відносини. Mm -hmm. Що то буде тут тут пентаклі падає, якийсь подарунок, що то от прямо. А Лукашенко что-то будет дарить ему, я так понимаю. Насколько тривалий час что будет расширяться, и чи будет расширяться эта площадь? Снился сон, что Россия теряет земли. Мне прям показывали, типа, как Россия теряет земли. Мы сидели еще думали, с какой это будет стороны. Друзья, Здравствуйте. Здравствуйте. Вы на канале Тали Алена Шевченко. Сегодня до нас долучается Видма, Мария Тиха. Машу, привет, очень рада видеть. Привіт на все сьогодні. Хотілося б розпочати в принципі, як і завжди наше інтерв'ю. А чи є в тебе якісь можливо застереження для українців, віщі сни, можливо тобі снилися за останній час? І що ти хотіла б звернутися, і що хотіла б сказати? Ну так дивись, багато першого збулося за цей тиждень. Да mm -hmm. там я спочатку тижня записувала вже інтерв'ю. Первое, что сбылось, так это... Сейчас секундочку я вспомню, подожди. Так, первое, смотри, уже типа начали опять разгонять про ядерку. Буквально мы так. начали с понедельника об этом говорить, мне дали видение. И, то есть меня силы предупредили о том, что будет разгоняться про запорожскую станцию снова и про ядерку. То есть прям вот как раз они сегодня начали это делать. Так. Прошло 4 дня, ну типа, ну понятно все. Потом смотри, касательно того, что дроны на Москву будут лететь, типа, они уже летели вот недавно, О, ну еще будет. То есть я думаю, что перед днем, днем Победы, говорю, Днем Независимости, и во время Дня Независимости, то есть будет еще какой-то подарок в Москве, я уверена, что еще будут обстрелы. Потом мы должны до конца августа ходить по м, этой дороге Мариуполь, которая строилась. Давай угу. так, август-Сентябрь, я даю сентябрь еще, потому что предсказания реально надо растягиваться, это все знают, то есть, ну, типа, понятно и так. Ну так. Касательно там падала ситуация, что будет обстрел в какого-то дет детского помещения, уже попали по Запорожской области, уже ребенок один погиб. Да. Тоже, к сожалению, сбылось. Потом, что еще падало? Сейчас я вспомню. Какая-то ситуация должна быть с пленными на Запорожской станции. Но там плохие карты падали. То есть, я думаю, что они, вот провокация касается Запорожской станции, будет заключаться не только в обстреле, и вот опять радиация, и все остальное. Какая-то будет фигня связана с военнопленными. То есть я так думаю, что они начнут их там не знаю, ну, казнить что -то, типа того, потому что уже просто было, мы уже предсказывали, то есть там падали военно, ну, падали пленные Запорожской станции, там буквально интервью мое вышло, через два дня реально новости были про пленных, но там типа их освободили, но там в тот период времени падала карта смерти, то есть немножко не к этому было, это было к другому, и опять вот вчера смотрели, опять начало это падать, то есть получается это предсказание вот должно вот сбыться, надеюсь, что не сбудется, но вот должно вот как-то... так. Коса на обстрілах запад, ми ще говорили, вони вже почались. Ага. То, що как бы... ну, вот я просто повторила, пересказала то вже вот по всім ефірам є. Давай, параллельно... стосовно 24-го ти говорила, що готуються, можливо, якісь подарунки від нас, а чи готує провокації Росія? Тому що також вже була інформація, що там ну, застереження щодо ракетної небезпеки. Касательно да, обстрелов, они будут в любом случае, ты же понимаешь, что прекрасно, то есть Россия угу. не упустит возможность, просто я думаю, что это, честно, мне когда по картам я смотрела, падало, что оно ну, разделиться может, то есть разделиться на два типа, как, помнишь, когда-то было уже такое, они типа разбили обстрел там на два дня, вот что-то типа того будет, там четко падает, что как-то вот начнут и продолжат, но мне не нравится то, что там, ну там очень похоже по картам на масс, масс, массированный обстрел, потому что по всей территории Украины. То есть там сначала падало, что Запад будет обстреливать. Это мы еще смотрели еще там буквально недели три назад, там падало, что Запад да -да. обстреливать. Я говорю типа странно, а, типа Запад падает, что обстреливать будут. И после этого как раз начало показывать, что они к массовому готовятся. То есть я так понимаю, судя по временным рамкам, да, вот этим вот до, до конца серпня должны быть массовые еще обстрелы какие-то. Угу. Ну для меня массовые обстрелы это когда берут там ну четыре города 5, это уже массовый обстрел. То есть это не, ты же понимаешь, не да? Так знову ж таки, от згадали ми про 24 серпня приїжджає прем'єр-міністр індійський Нарендра моді. Яка мета його візиту? Бо знаємо, що його риторика дуже так наближена, скажімо так, до Росії, до Кремля. Хочого що забути забула. Моді Нарендра. Ну, він приїжджає? Тут ну, как, типу, пентаклі, пентаклі. То есть, э, да, не налак налажувані отношені, типу шість рока Пентаклі, двоє Пентаклі. Тобто, не зовсім хороші отношения, к нам вицармічеєво, двоє каже. Вони присматриваються. Та mm -hmm. присматриваються просто зараз. Про ситуацію з боку Білорусі хотілося би згадати, тому що з кожним днем з'являється все більше повідомлень, що Білорусь тягує війська до кордону, чи є загроза звідти. Смотри, касательно Беларуси, то есть я уже говорила, мне, то мне давали видение, но мне силы показывали, типа, что будет когда-то время, я просто не знаю пока по временным рамкам, мне не показали этого. Я сразу анализировать начинаю все свои сны, начинаю анализировать про тот сон, типа, когда мне говорили здесь как в Буче. Это все касательно Житомирской области было. То есть я анализирую свои сны, я понимаю, что и мне силы показывали, что наступление быть может, но это будет какое-то фейковое наступление. Я не могу это объяснить. То есть, либо они рванут им по носу, дадут они уйдут обратно, да. Ну, не будет такого, как в начале войны было. То есть как-то по-другому будет. Либо какое-то мнимое фейковое наступление будет разгоняться в интернете, типа, что вот они пошли, в итоге никто не пойдет никуда. Мне сила просто давала понимание того, что все это будет по карте шута, какая-то фигня. Ну, типа, что-то вот будет. Посмотрим, как оно проиграется. И мне постоянно снизилась Житомирская область. Даже сегодня ночью снилась Житомирская область. То есть, мне показывали, как. Ну, я там про бабушку просто похоронена. Да, типа родовые земли своего рода, и понятное дело, что каждому человеку э, Ну, то есть дом это его поле, да, энергополе. То есть у каждого человека да. вот дом это его защита, это его энергополе. И когда, кстати, вам снится, то, что вам там в дверь ломятся, или там какие-то это значит, что по вам лупят. Либо кто-то просматривает вас, либо пытаются внедриться в энергополе, да, то есть какие-то там. Либо вот, ну, вот это к этому. То есть мне показывали, что в Житомирской области стою, типа, и пытается человек какой-то попасть в наш двор. То есть я прекрасно понимаю, что это к тому, что, видимо, работают какие-то группы ДРГшные все таки в Житомирской области. Разведчики русские и так далее. Бело, ну, белорусские, русские, я не знаю. То есть нужно присмотреться к Житомирской области. Я об этом говорю уже не первый раз, потому что все забывают про Житомирскую область. Все помнят про Сумщину, все помнят про Чернигивщину, про Житомирскую область забывают. Не может такого быть, что меня Житомирская область снится уже сто раз. Просто так. Ну, за два года войны вы же знаете меня. Ну, не может так просто быть, что мне снится какой-то сон. Типа я об этом бегаю, одно и то же говорю, а потом как бы оно... В конечном итоге, понимаете? Поэтому ты думаешь, что это не, не дорого, было? Э? Не, чтобы не было так, как было, вот, было с этой косой кенбургской. Mm -hmm. Потому что год назад мы летом пред... ну, я предсказала про ту косу, говорю, снится сонут, вот, кенбургская коса наши засушники сидят там, говорю. Костер типа разводят. А в конечном итоге оказалось, что заслушники зашли и погибли там. И получается, они... yeah. мне, сни... мне снились мертвые ребята, которые типа костер разжигали. Мертвые же не холодные. Понятно, что они костер разжигали, ясно, почему теперь летом. Ну, то есть они грелись, поняла, сидели. Тут дело не то, что они еду там жарили, они грелись, сидели. А ну зачем людям греться типа у костра лет там по сути. То есть тут сон был такой, что не мертвая поняла. А я думала, что И там вот мой, мой знакомый был как раз, который погиб вот. Ну, то есть все понятно теперь. Чтобы не было такого просто, понимаешь? Mm -hmm. Ну, то есть ты думаешь, это больше ДРГ не ракетная там, не, не дроновая, а больше какой-то прорыв, да? Касательно обстрелов и так далее, я более чем уверена, что с территории Беларуси ракеты еще лететь будут. Но то, что снится мне касательно Житомирской области, это все про наступление, это не про обстрелы. Обстрелы по-другому мне снятся. Я знаю, когда обстрелы, я, типа, я уже два года, знаешь, типа, разобралась с этим, но это не обстрелы Ну так говорили ми за Білорусь, до речі, туди до Лукашенка збирається приїхати прем'єр-міністр Китаю. Знову ж таки, мета це якась співпраця, посилення співпраці або, можливо, якісь глибші відносини. Mm. Ну, да, какие-то подписывать что-то. Тут тройка кубков падает. Ну, типа, какое-то торжество у них будет. Что-то будет. И тут туз пентаклей падает. Какой-то подарок. Что-то вот прям. А Лукашенко что-то будет дарить, ему я так понимаю. Ну, здесь, типа, императрица, и туз пентаклей. Ну, что-то связано с землей. Кстати, смотри, вот здесь. Вот она. Ну, так ну кавтока, і як уже тільки Китаю не подліже, вибачте, да? Аби то, <реш> да, що по мені ж приймаєш, тільки хотіла да. сказати ймовірно, вони там дуже хочуть вже стати ще одним васалом, да. скажімо так, як Росія. З'являлася інформація стосовно Придністров'я, дуже така дивна з одного боку, тому що спочатку це були картинки типу. Ось скоро після Курщини можливо Придністров'я там зі знаками питання і так далі. Потім заговорили про це військовослужбовці, що е, дійсно там зсу могли б здійснити якусь операцію на території Придністров'я. Чи дійсно щось готується і чи е, є якась певна мета на території Придністров'я? Так а хто дуже починає території Придні Придністров'я ЗСУ? Типа повтор Курщины только э, сбоку самое Приднестровье меньше би. Я думаю, касательно Приднестровья ситуация тоже будет решаться как-то немножко позже. Не думаю, uh -huh. что только ЗСУ, то есть касательно Курска, там не только ЗСУ, там еще и РДК участвуют. РДК, ну uh -huh. mm -hmm. То есть там они совместно с этими... Ну, с теми россиянами, которые поддерживают режим Путина, как бы, вот они там совместно что-то будут делать. Чисто даже по ощущениям тебе скажу, по картам тоже показывают. Я думаю, что будет немножко позже. Угу. Я думаю, что Приднестровье тоже войдет как бы какая-то будет там ситуация определенная. С вызволением, вызволением или как правильно сказать? Ну, ну да, освобождением. Угу. Немножко позже. Про Курщину давай еще так уж поговорим, потому что, действительно, сейчас все новости майже про это. Зараз, наскільки відомо, там більше 1200 квадратних кілометрів під контролем ЗСУ. А наскільки і наскільки тривалий час ще буде розширюватися і чи буде розширюватися ця площа? Розширюватися, ще буде точно. Бої будуть показувати чорти мечей. Ну, насколько мне сложно спасать? Mm -hmm. А лучше выйти за кордоны не? Можливо, Белгород? Там, я думаю, там... что да. я yeah? думаю, что да. Я думаю, что да. Я думаю, Я не знаю, возможно, знаешь, как это будет? Не прям, типа, что они всю Куршину пройдут, типа, да, и там в Белгород? Мне изначально, когда mm -hmm. вот, еще не было этого всего, мне снился сон, тоже это было, ну давно уже, месяц четыре назад, наверное, чем люди, ну люди знают, я, я не, не слежу, я забываю там по срокам. Снился сон, что Россия теряет земли. Мне прям показывали, типа, как Россия теряет земли. Мы сидели еще думали, с какой это будет стороны. Типа, Сибирь это отделится или кто это отделится от них. В конечном итоге типа с Курском ситуация началась. Но когда мне снили, снилось это, мне показывали, что будет с двух сторон. То есть мы делаем, может, тогда выводы. Курск — это одна сторона, а со второй стороны — с другой стороны получается. Или с Москвы. Может, mm -hmm. с центральной России, да? То есть мы же не знаем, как бы. Вот. Но учитывая, что мне снилось недавно Навальная, то есть я понимаю, что в сентябрь ну, осень, давай так, осень, да, будут какие-то новости все-таки про наступательные действия в Москве еще. Центральной России. Давай, Давай, Центральной России, скажем. Не Москва, хорошо, Центральная Россия, да? Я не знаю всех городов Центральной России. Вот. И потом после этого, после сна, мне пока... Нет, сначала по картам выпала Навальная, потом снился сон Навальная, и потом мне девочки кидать начали, что совершенно случайно там какие-то новости выходили про Навальную, вот, которых не было давно уже. То есть мне, показали силы таким образом, типа, что реально что-то будет. Вот подтверждение, знаешь, видение. Посмотрим. Поэтому я считаю, что Белгород коснется, Курчина понятно, Ростов, Белгород, вот может, да. Но у меня еще есть вопросики в Центральной России. Что там готовится, что там будет. Посмотрим пока. Ага. А как думаешь, это будет типа палацовый переворот и внутренняя история? Или все ж таки ЗСУ может туда Прошлого. Ты знаешь, я думаю, что мне кажется, что центральная Россия там больше будет все-таки связана с Навальной, mm -hmm. больше будет связана с этими наемниками со всеми, с РДК, вот все равно. Но я, я не знаю, насколько, я сомневаюсь, что они прям там будут, да, прям, ну прям максимально, вот, да как они будут. Yeah. Но я думаю, что все это как-то вот в комплекс. Я не знаю, мне кажется, что они все там на связи переговариваются между собой. и Как-то вот оно. Ты же понимаешь, сколько ну, уже ССУ выносило да. планы, сколько они договаривались с РДК, чтобы пойти. Это как, помнишь, когда-то сто лет назад там РДК пошло, они остановились потом. Ага. Тогда еще падало, что вот подождите, они будут снова. Там просто какие-то договорники были, о чем-то они там разговаривали. Я, я так, я в принципе тогда еще понимала, что, скорее всего, это будет типа с Украиной вместе связано. Просто кто-то знал. Видишь, как оно получилось. Ну, так и получилось оно в конечном атоме. Я ну, думаю, да. что там все так между собой связано, правда. Когда да. у нас происходит какое-то какое событие, все связано с Россией. Когда у них происходит с нами. То есть оно все так завязано между собой сейчас. Угу. Поверь. Если... А, вот мы сгадали за предыдущие эти рейды РДК. Если сравнивать с предыдущими, этот Рейд вже триваліший за підтримки ЗСУ, але наскільки довго він ще зможе е, тривати? Наскільки е, давай так? Чи не завершиться він до кінця літа? Ні, я думаю, що буде дольше. Осінь да, знаєш, осінь, ще точно точно довжна продержатися. Mm -hmm. И весь этот час мы будем поддерживать территории, насколько я понимаю, на Куршине. Я думаю, что, смотри, в любом случае Россия, я уже тоже просто смотрела, Россия пойдет в, ну, защищать территории типа от mm -hmm. нас свои, да, но я думаю, что мы продвинемся дальше все равно. Я не знаю, каким образом волшебным мы это сделаем, но мы продвинемся. Мне по ощущениям просто так идет. Кстати, касательно Харьковщины, я уже говорила тоже, что мне как-то по ощущениям, по моим, ну, это было до сегодняшних новостей, кстати, опять-таки. Мне почему-то по ощущениям, что скоро с Харьковской областью все будет норм. Вот как-то я понимаю, что на Запорожском направлении наступление будет Россия. Я понимаю, что на Херсонском наступление будет. И вот эти вот новости касательно того, что СССР пошло в наступление на Запорожской области, это да. все вранье для того, чтобы раздуть, для того, чтобы пойти в противовес. Поняла? Угу. Это для этого Не они и делают. России, это ИПСО. Так. Да. Я знаю, что они очень не пойти в наступление, должны россияне. По носу получат, ничего, ну просто, просто вот такая информация, они пойдут. А касательно Харьковской области, я думаю, что там потихонечку ситуация будет выравниваться, по чуть-чуть. Ну, ну понятно, что война, обстрелы, все это останется, да, но я ну, говорю так. конкретно про оккупации, про почему-то Харьковская область как-то поспокойнее сейчас стала для меня. И сегодня новости вышли, что начали зачищать там засушивать уже полностью, все, сейчас... Mm -hmm. Але ще залишається питання по покровському напрямку. Дуже там, ну так з огляду на просування росіян, то швидко вони там ідуть. Насправді, яка ситуація буде там найближчим часом і коли стабілізується? Я говорила, в принципі, що давно говорила, що мого так купірують покровськ, да. К сожалению, так оно і, ну, так оно і є. Там ситуація не хороша. Я смотрела Донецька, Луганська для нас не хороша там. не знаю, как оно будет меняться, по крайней мере, до конца лета, вот то, что я видела, да, сейчас, вот там. Ну, то есть mm -hmm. России привилегия там действительно есть, да. Я не вижу того, что они оккупируют полностью все. Они не оккупируют полностью все. Но то, что там а движение бешеное скоро. у них, это факт. И оккупации будут сто процентов. Покровский, Краматорск там были в списке. Типа, мне очень карты нравятся, которые падают. Просто не хочу об этом говорить, потому что Ну, я типа, не то, що каркать, а не на карку, типа, знаєш, то що, що должно бути, mm -hmm. оно бути, ти ніяк не зміниш, типа ход событий. Просто странно, типа, осознавать на сьогоднішній день, що ті екстрасенси, які говорили, що все буде добре, перебулись резко. Ну, там, да, на тих направлениях. Поэтому... Таке не очень хороша карта там падає. чесно говорю. Mm -hmm. З приводу От ми згадували, що почалися. Ядерні знову так. ці розмови про ядерну небезпеку, так. про Курську АЕС. Врешті, яка доля буде, яка доля чекає на Курську АЕС? Чи під чиїм вона контролем буде, чи просунуться туди ЗСУ? Або ж навпаки, чи будуть росіяни якісь провокації влаштовувати, щоб звинуватити ЗСУ? Врешті, яка ситуація там буде? ЗСУ хотіли б под контролем было их. Пока не вижу этого, но движение идет. То есть надеюсь карты поменяются. Пока под контролем россиян то спинтак здесь падает, да. Провокации на ней будут сто процентов. Луна и дьявол. Россияне будут специально провоцировать и будут еще, я уверена, что будут какие-то ситуации связаны с пожарами на ней еще. Это от россиян будет исходить все. У нас пока мы хотим, как бы, даже ее оккупировать мы хотим. Ну, мы понимаем, для чего это делается. Для того, чтобы поменять, да, как бы там это шило. Ну, не шило на мыло, неправильно выражаюсь, но ну, вы понимаете, о чем я говорю. Пока не вижу я оккупации нашей тут. Хотелось бы. Ну, так, так. Хорошая бы обменная монета была. И стосовно да. обменной монеты, идти. Ті... Території, які зараз там під контролем. ЗСУ, можливо, ну дуже сподіваємося, що ці території ще будуть розширюватися, тим не менш, чи можуть в перспективі їх обміняти на українські землі? Я ж думаю, це одної із цілей і було нет. Нет. чи ні? Uh -huh. Я сумніваюся, що не Курську область хоча поміняти на Запорожську і на Херсонську, ні. Я вчора теж саме смотрела, ні. Я mm -hmm. в это прям не верю. А не верю у почему? Потому что им насрать на Курскую область, по сути. Ну это mm -hmm. просто, ну да, Дать по типа, этой территории, я понимаю, там все понятно. Они же не Москву захватили, они же захватили Курскую область, mm -hmm. ты же понимаешь. Если бы мы захватили Москву, mm -hmm. вот там тут же был другой инчи вам, Да, там уже иначе было А тут получается, ну нет, типа нет, они уже отошли с Херсонской области, да, один раз. Mm -hmm. Они теперь, они теперь там они теперь э, локти себе кусают за это, понимаешь? Поэтому я считаю, что, к сожалению, так как мы хотели бы, я такого не, не не вижу. Надеюсь, что я ошибаюсь. Надеюсь, все поменяется, да? Надеюсь, покажут по-другому мне. Но я пока не вижу этого. Угу. Ну, та, еще хотели бы мы властные. Поміняти і здійснити такий обмін це військовополонені, дуже багато військових полонених і таких цінних для Російської Федерації насправді там і Кадирівці різні і строковики взяли ЗСУ в полон і вже була інформація, що йдуть перемовини стосовно обміну полоненими. Чи буде найближчим часом? Касайта обміну полоненими на сентябр, должен бути большой какої та обмін, то есть, там все хорошо, і вони тормознуть. Там и мертвых показывали ребят, и показывали живых ребят тоже. Поэтому я просто по датам пока... Ну, это, это уже с начала сентября будем смотреть. Там вообще падал на конец августа какой-то маленький, но я не знаю, насколько он будет, потому что как-то оно сместилось немножко. И я так понимаю, вот этот маленький обмен, который должен был быть, его как-то сместили в большой. А вот на сентябрь падает большой обмен. То есть хороший mm -hmm. такой, знаешь. Поэтому с начала сентября, с первых чисел будем смотреть примерно по датам когда. Така на начало як буде. Так. Також от ми говорили, до речі, ще стосовно е, ядерного шантажу росіян, і тут в контексті цього хотілося би запитати стосовно відповіді Путіна. Е, він майже не коментує ситуацію на Курщині, але там на початках він сказав, що відповідь, ну як завжди, традиційно сказав, що відповідь буде. А, чи дійсно він готує якусь таку, і чи має він спроможності дати Україні якусь відповідь, і у якому вигляді? Ні. Не ну, тобто, по стандарту все, как і было. То я сказала, провокация на ЗС, ага. ядерка пугать нас будуть. Там воно типа, пускай люди типа, не переживають, воно в начале сентября стачитися казати на ядерки. жестче будут пугать, поняла? Они. Обстрелы. Ну, пока так. И, кстати, покушение на Зеленского еще может быть. Я думаю, что плюс-минус там где-то вот от День независимости неделя еще. После День независимости, вот там вопрос очень большой у меня есть. Очень аккуратно. Я вчера об этом говорила, только вчера показала информацию. Так, ну и давай на завершение. зокрема Зеленський а, сказав про те, що Курськ це фінал для Путіна. А, чи можемо ми розцінювати цю Курську операцію? Дійсно, вона такий фурор спричинила. Тим не менш, чи можемо ми розцінювати це як подія, яка наближає нас до перемоги? А, смотри, я розумію, чому так сказав. Так сказав, тому що ну, Україна хотіла показати всьому світу, що Путін не такий вже страшний, да? Тобто, yeah. що він не може. Ну, что он не все контролирует, и что он, ну, лошпет, по сути, да, то есть он ничего не может сделать с тем, что тут вот такая ситуация произошла. Вот почему. Да, он так сказал. Но финал, я считаю, финал будет тогда, когда все-таки двинутся с Москвы или в Москву. То есть там будет центральная Россия, поняла, задействована еще будет. Я просто пока понять, не могу, что это. Вот мне нужно понять, что это и кто это. Вот, немножко позже я тебе скажу осенью будем смотреть я тебе скажу: да. что Курск это Курск, но. Вообще, по идее, там Курск Ростов, вроде да, Ростов, Белгород это украинские земли, кстати, если что. Ну, на всякий uh -huh. случай, так для Путина, типа вот, это Русь получается. Просто. Да. Ну, мы же не живем как бы тем временем, да, мы живем немножко по-другому сейчас, поэтому нам чужая территория нахер не нужна. Это просто делается для того, чтобы показать всему миру, что Путин просчитался немножко. Вот и все. Что Россия не такая великая, как они себя считают, держава. Вот и все. Вот поэтому он говорит, что это типа конец Путина. Да. В каком-то контексте, в каком-то ключе можем так расценить, да. Но я все равно жду новостей, когда будут уже с Москвы новости, что там случится должно у них. Посмотрим. Я думаю, это будет осенью что-то. Навальную показывали мне осенью. Я не знаю, что они там готовят. Я пока не хочу это смотреть, потому что я понимаю, что смотреть начнем. Какая-то фигня будет. Эти россияне же меня часто смотрят, они меня любят, особенно Скобеева там и так далее. Я просто не хочу, чтобы это всорвалось. и Или что-то еще. Правда, пускай оно идет, так как оно идет сейчас. Я покопаюсь в этом немножко позже уже. Когда ничего поменять нельзя будет. Це точно так. Ну на цьому і будемо завершувати. Маша, дякую тобі за цю розмову, за цей прогноз. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була відьма Марія Тиха. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі! Бережіть себе, побачимось! Пока.